Всем огромный привет! Всех рада приветствовать на своем канале. Сегодня посмотрим важные события для вас, дорогие рыбы, с 4 по 10 октября 2021 года. Мы посмотрим основное событие недели, сферу работы, финансов, отношений и подсказку. Напоминаю, это общий прогноз, поэтому события могут не совсем резонировать с вашей ситуацией. Если резонирует, ставьте лайки, буду ждать обратную связь в комментариях, но прошу в любом случае не воспринимать все буквально. Рассматривать будем на оракулах. Какие это оракулы, оставлю информацию в инфобоксе. Ну что, дорогие рыбы, смотрим. Основные события недели для вас с 4 по 10 октября 2021 год. Работа, финансы, отношения. Основное событие недели. Работа, финансы, отношения. Подсказка. И посмотрим на дополнительном оракуле еще информацию дополнительную. Основное событие недели. Работа, финансы, отношения. Так, основное событие недели. Двойственная ситуация. Вполне возможно, вам придется подписывать договор с кем-то. Это будет партнерство. Вполне возможно, вы встретитесь, вы будете, вернее, будет знакомство с двумя партнерами. Вполне возможно, могут быть разрывы партнерства, но мы дальше уже будем смотреть, чего это будет касаться, отношений или наоборот, и либо вы не знаете, кого выбрать, тоже такой вариант может быть, вы не знаете, как вам дальше поступить, либо вы хотели бы, допустим, поехать в свадебное путешествие, то есть либо вы хотели бы просто уехать куда-то, допустим, то есть здесь много вариантов принятия решений, и вы не знаете, как вам правильно поступить. То есть на этой неделе вы будете выбирать либо маршрут, либо какие-то альтернативы, либо вот такое ощущение, будто вы либо запутались, либо какой-то для вас может быть сложный выбор в отношениях или в работе. Ну, мы сейчас дальше посмотрим. Работа. Так, у нас на работе есть какие-то ситуации. Так, смотрите, если в плане бизнеса, то вам нужно обратить внимание на то, что могут быть какие-то внезапные либо проверки, либо налоговые, либо закрытия какие-то внезапные. И вы будете продумывать различные варианты по поводу того, как вам дальше поступить и что вам дальше делать. Карта, говорящая также о том, что в любом случае, как бы там ни было, вы выход найдете. То есть вы можете все это проанализировать. Вы можете какими-то обходными путями обойти что-то, ну, в общем, что-то продумать, включить свою какую-то смекалку. И вполне возможно выкрутитесь, да. Также на работе могут быть какие-то манипуляции, либо вам нужно проверить свои какие-то документы, там дела, либо финансы, потому что могут быть какие-то обманы и манипуляции. Кто-то у вас за спиной может заниматься какими-то темными делишками, скажем так, да. Кто-то может также за вами наблюдать. Может быть, есть у вас какой-то недоброжелатель, либо конкурент, который бы хотел, которому вы перешли дорогу, допустим. И такой расчетливый человек. Хотел бы, может быть, у вас заполучить ваше, либо забрать ваше.
Так, человек, который, может быть, рядом с вами находится, вы его знаете. Человек, который говорит вам в лицо одно, на самом деле думает совсем другое. Либо что-то от вас скрывают, какие-то недостачи, и это может все внезапно вскрыться, раскрыться. В общем, какие-то хитрости, обманы и манипуляции на работе могут присутствовать. Могут быть какие-то нужно быть очень внимательным, потому что может случиться что-то непредвиденное на работе. Вы, вы-то и знать не знаете, да, допустим, а у вас за спиной что-то делать втихаря могут. Какую-то такую вот ситуацию вам подстроить, и для вас это будет крайне неприятно, скажем так. В плане финансов. Опять-таки говорю, предупрежден, вооружен. Может быть, стоит проверить что-то. В плане финансов. В финансах вам всегда либо вас обеспечивает ваш муж, либо вы стоите твердо на ногах, либо вам отдадут вашу зарплату, может быть, у вас начальник мужчина, либо вы поговорите с начальником, который вам, может, давно не отдавал там денег, допустим, и он вам их отдаст. Либо ну, здесь в любом случае есть какие-то встречи, есть какие-то договоренности, и в финансах вы будете обеспечены. Так, либо вам деньги кто-то переведет на ваш счет. Тоже может быть это каким, ну, мужчина в основном на эту ситуацию может повлиять. Либо если смотрит мужчина, то вам может женщина либо одолжить, либо дать деньги. В принципе, вы достаточно твердо стоите на ногах, достаточно успешны. В принципе, насчет финансов вам переживать не стоит. Стоит ли брать? Может быть, если вы хотите одолжить денег, то вам деньги тоже одолжат. То есть это может быть мужчина, может быть родственники, соседи, в общем, друзья, знакомые. То есть как вариант, вам пойдут навстречу. Если вы хотите брать кредиты или отдавать, ну, если отдавать, то вы их отдадите. Либо если вам нужна отсрочка, то вы можете договориться насчет этой отсрочки. То есть договоренности здесь есть. Либо деньги вам на что-то даст мужчина. Вот если вы попросите, то да, либо вас обеспечивать будет этот мужчина. Но в любом случае карта говорит о том, что ну, в финансах и в деньгах у вас отказа не будет. То есть, если вам нужны будут деньги, то вам их дадут. В плане отношений. Перспективная карта. На перспективу может быть встреча. Могут быть встречи для одиноких, допустим, то человек может на перспективу познакомиться с кем-то, человек может мечтать, у человека есть цели какие-то, да, встретить свою какую-то вторую половинку. Может быть, он уже готов к тому, чтобы создать семью. Может быть, человек готов к тому, чтобы к отношениям вообще, да, допустим, или просто жить вместе, сожительствовать. Может быть, есть уже такие планы, либо есть уже такое согласие. Может, девушка даст согласие на то, чтобы, да, вот выйду замуж. Ну, в общем, достаточно перспективная карта. Если, допустим, вы уже в отношениях, то это какие-то совместные планы, совместные мечты, совместные поездки куда-то, причем достаточно перспективные, хорошие, полезные как вам, так и партнеру, приятные. Если, одиноким сказала, если вы замужем женаты, то, в принципе, все у вас как было. В принципе, период положительных эмоций и период хорошего времяпрепровождения вот, совместное, да, куда-то пошли вместе, где-то отдохнули, куда-то поехали. Так, какая у нас тут подсказка есть? Цель вашей жизни — нести служение так, чтобы это доставляло великую радость вам и другим. Не мучайте себя поисками смысла жизни. Просто сосредоточьтесь на служении, как на своем предназначении, и это предназначение послужит вам. Вот такое вот жизненное предназначение.
такая вот подсказка для вас о вашем жизненном предназначении. Вполне возможно, что-то может быть на этой неделе быть судьбоносное для вас, вполне возможно, что-то очень важное, что-то такое, что-то может быть даже кармическое, то, чего не избежать. Вот такая вот подсказка для вас, вот такое вот для вас видео и прогноз. На этом буду заканчивать видео. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и счастья. Пока-пока, до новых видео.